Всем привет! У нас все метет. Не знаю, как мы обратно доедем. Это вот сейчас мы в Дергачах. Вот такая вот метель. Вот куда он едет, смотри, что. Так вот. Все. К Новому году наконец-то дождались снега. Ну и снег, то, что метет, это тоже плохо. Еле доехали на трассе. Заносы, ну, правда, чистят. Попалась на встречу, чистили дорогу. Не знаю, может, к обеду уже прекратится эта метель. На улице тепло. Снег мокрый. Вот снежок выпал. На улице метель. Вот к мамке в гости заехали. Не в гости, а по делам приехала. Ребята, у меня заболел кот. Ничего не ест, не пьет, даже не знаю, что делать. Ну, моя подруга посоветовала раствор марганцовки дать. Попробую. Подскажите, может, кто что знает.